Раз, два, три. Всем привет, привет! Привет. С вами Саша и Дима, ну, то есть я. И мы сегодня решили сделать костер. Вот мы его там разожгли. Прикинь, если бы еще шашлыки сюда положили. Да. У нас есть спички, там рожек есть. И мы будем делать, короче, костер. А может, Не, я уже добавляла. окей. Я подкину. Не надо, не надо. У нас пока хорошо все идет. Я покопал еще пару. Ага. Вот здесь Ай. аккуратно. О, прям идеально. Ой. У нас такой мангал прикольный. Еще казан есть. Да, вот он. Дима, покажи свое лицо. Нет. Когда будет 100 тысяч подписчиков. Хотя нет, я не знаю, когда покажу. Я пока немного стесняюсь. Ты своему всему миру покажешь. Ну, кто смотрит, тот увидит. Поэтому подписывайтесь. Мы задачи, кстати, не дома. Да. Ну, это понятно? Ребяточки, ваш Саша хочет о коем что попросить. Ребяточки, подпишитесь на Димин канал. Пожалуйста. Спасибо, Саш, ты прям крутой. Чел. Пожалуйста. Хорош. Ой, блин. А, нет. Нам нужно там подкинуть березу, чтобы она поближе А была. уголь, может, возьмем, когда папа не видит? Не, уголь нам не нужен. Мы ж просто так сделаем. Дай палку. Подожди, я хочу подправить это. Вот так лучше намного. Да, здесь много. Мы там, если что, еще сожгли корзинку, которая не нужна была. Я там пододвинула эти штучки, да, спасибо. Тут тоже много дыма идет. А я пока кору возьму. Угу. Ну ладно, ребята, всем пока-пока. Всем пока. Всем пока-пока.